В Новосибирске стартовал фестиваль «Культурно Music Street Fest». На 3 дня центр города заиграет по-новому в разных музыкальных жанрах. На 9 площадках рок, рэп, экспериментальная музыка. Новосибирцы услышат неожиданные творческие коллаборации и исполнителей, которых нельзя услышать за пределами привычных концертных залов. Прогуляемся по локациям, познакомимся с музыкантами и послушаем, как звучит город в первый вечер фестиваля. Он зародился здесь, в Новосибирске, буквально здесь, вот за Краеведческим музеем, и из наших уличных выступлений. Я сам музыкант, и мы очень много играли на улице. Увидели отзыв от людей, то, что много людей собирается, многих людей интересует уличная музыка. Толпа. Мы думаем, ну давайте мы сделаем фестиваль. Давайте мы сделаем фестиваль с другими музыкантами. Позовем других музыкантов, вытащим музыку из баров, вытащим музыкантов из подполья, из андеграунда и покажем их городу. Первая площадка во дворике центральной гостиницы. Здесь слушатели наслаждаются хаус-музыкой во всех ее форматах. Прямо сейчас звучит хаус-прогрессив, авторская музыка от саунд-продюсера Олвен. Дальше в программе уникальный кавер-хаус от группы Пачули. Я обожаю такую музыку. Классно, что здесь есть люди, и они отдыхают и наслаждаются этим. Моя подруга Олва сегодня здесь выступает. Во-первых, она играет свою авторскую музыку. Это очень важно в плане поддержания городской культуры, именно открытой культуры. Следующая локация привела нас во дворик Фрай. Здесь звучит сет от диджея Макс, и совсем скоро заиграет живая музыка. Именно на этой площадке новосибирцы впервые услышат брас и джаз. Я счастлив на Новосибирск. Это тип как фестиваль Street Music Art. Это очень крутая идея. Классно, вообще очень классно, классная возможность просто выразить себя. И спасибо ребятам, которые здесь себя выражают. Мы вообще очень рады. На самом деле мы случайно сюда попали. В ближайшие 2 дня фестиваль развернется в Первомайском сквере, где начинающие исполнители поделятся своим творчеством. А завершится он галоконцертом на площадке перед кинотеатром «Победа», где слушатели вместе с музыкантами споют песни из любимых кинофильмов.